тільки клістик листопад. Хто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой? Лучик солнца отразился в чистом отблеске воды. Лучик синий закружился над просторами земли. Золотистым листопадом рассыпаясь в высоте, опустился на ладошку листик желтенький ко мне. Листик, листик, листопад, тоже в этом виноват. Может, ветер озорной поиграть решил с листвой. Листик, листик, листопад, листья желтые летят, кружат танцы надо мной, увлекая за собой. Листик, листопад.
Thank you.
Девочки, выходят. И не то, и не страшно, и то, и к нам. Девочки, выходят. Мы наденем сапожки. Иди к маме, Танюшка. Пойдем.
сапожки плясали и ничуть не устали. А в сапожках можно и по лужам гулять, и в лес по грибы пойти собрать. Эй, ребятки озорные, а ну наденьте шляпки свои и выходите плясать. Всем покажем, как мы умеем танцевать. А ну, грибочки, грибочки, грибочки. Thank you.
хотите подарки, детки? Да! Но для Лунтика надо произносить волшебные слова. Давайте вместе со мной произнесем эти слова. Пусть дождик прольется, и вкусный, и сладкий, и капли дождя превратятся в подарки. Пусть капли дождя превратятся в подарки. А ну посмотрим, дождик волшебный, а ну раскрывай. Ух ты! Все будет хорошо. Спасибо.
последний бросит, улыбнется, а-а-а.